праздник, который собрал нас сегодня в этом зале, поистине один из самых любимых и почитаемых в Молдове. И сегодня вас, дорогие дамы, пришел поздравить известный иллюзионист-фокусник господин Гарри Козма. Встречайте! Și lipsite de orice sens. La mulți ani! Ok, iar pentru următorul grup voi folosi 3 sfori de ață. Sunt niște sfori de ață absolut normale și ca să nu credeți că ele sunt cumva pregătite, am să vă rog să le verificați. Spuneți, noi nu ne-am înțeles cu dumneavoastră? Da. Sforile sunt absolut normale? Da. Ok. În principal, 1, 2, 3, asta e cealaltă, exact de lungimea piciorului meu, așa am ales o să fie mai specială. Cea de două este exact de lungimea brațului meu. Și a rămas pe scurtă.
Este exact lungimea părții mele. Sper că nu am dezamăgit pe nimeni. Și ideea este foarte simplă. Trebuie să reușesc din 3 diete ori normale să le fac toate egale. Pentru a să nu fac nimic special, doar arunc capetele la un loc, spun cuvintele abracadabra și toate devin egale. Dar haideți să și numărăm, pentru că se vede foarte bine cum primul fir de ață este exact de lungimea celui de-al doilea, iar al treilea este exact de lungimea celorlalți două. Un am fir de ață bun aici, în mână am două, corect? Iar dacă fac gestul ăsta, de fapt un fir nu mai există două, pentru că nu mai am alt fir. Ok, și pentru a obține înapoi două fir de ață, voi folosi o pereche de pedeziu. Dar și obțin înapoi două fir de ață. Haideți voi și vă măresc cum fac acest secret, pentru că n-ar fi făcut din partea mea să trec deci să vă spun care este secretul. Pentru a face acest truc, aveți nevoie de mâna dreaptă. Ca să fie clar care este mâna dreaptă, mâna dreaptă este mâna în care degetul mare este orientat spre stânga. Ok. Luăm capătul A al scorii, o punem peste mâna stângă. Luăm capătul B, o punem peste mâna stângă. Nu știu cum îți traduce asta, dar mâna dreaptă este cosinus pătrat de sinus care vine pe sub intersecția dintre intervale și asta se formează un cerc cosinus oita. Și așa se urmează stările de alții. Bun, mulțumesc. Bun, până la urmă, un fir de ață în lumea asta are doar două componente. Sunt capetele și mijlocul. Și ce nu știe majoritatea lumii, că aceste capete sunt detașabile de mijloc, astfel încât obține niște capete lipite de mijloc și un mijloc lipit de capete, care la fel ușor se unesc într-un fir de ață. Cine și-a necesitit de fir de ață, aveam de la început. 3. Super! Deci, haideți să le numărăm încă o dată. Pentru că se vede foarte bine cum primul fir de ață este exact de lungimea celui de-al doilea, iar al treilea este exact de lungimea celorlalte două. Unul merge aici, unul merge aici și toate trei sunt diferite. Vă mulțumesc! Ok, în cele ce urmează, vă voi arăta trucul meu preferat. Haideți să schimbăm piesa următoare. De ce este trucul meu preferat? Pentru că este vorba despre o sticlă și un pahar. Ideea este foarte simplă. Avem muzică? Deci, am două cilindre, ideea trucului este foarte simplă, trebuie să reușesc să le schimb cu locurile, iar ca voi să mă vedeți cum asta se întâmplă, voi folosi aceste două cilindre. Primul cilindru pleacă peste pahar, al doilea cilindru... S-a văzut? Trebuia să... Mă fi pe mine lucru, nu vreți мне здесь собралась еще одна бутылочка. Мне надо было рассказать про нее чуть дальше, на что-то пошло не так. Дело в том, что у нас в фокусниках всегда есть запасная бутылочка. Но это на случай, если одна пропадет. Второй цилиндр абсолютно нормально, нет ничего. Он уходит на бутылочку. Здесь стаканчик, здесь бутылочка. Делаю магический жест, и они меняются местами. Вот это получится. Первый цилиндр абсолютно пуст, в нем нет ничего, он уходит на бутылочку. Второй цилиндр пуст. Я вам говорила раньше, у нас у фокусников всегда есть запасная бутылочка, поэтому у меня была еще одна бутылочка. Я повторю этот фокус. Второй цилиндр уходит на стаканчик, делаю магический жест, и они меняются местами. Первый цилиндр абсолютно пуст, в нем нет ничего, он уходит на бутылочку. Дело в том, что у меня была здесь еще одна бутылочка, я вам говорил раньше, мы фокусники всегда используем одну запасную, но в случае, если одна пропадет. Второй цилиндр уходит на бутылочку, я делаю магический жест, и они меняются местами. Знаю, кто-то из вас может сказать, что я не могу повторить этот фокус всего лишь одним цилиндром. Поэтому я делаю следующее. Стаканчик превращается в бутылку, бутылка превращается в стаканчик, делаю магический жест, и здесь появляется еще одна бутылка. Я повторю этот фокус.
Стаканчик повторяется в бутылку, бутылка превращается в стаканчик, делаю магический жест, и здесь появляется еще одна бутылочка. Я повторю этот фокус. Стаканчик превращается в бутылочку, бутылочка превращается в стаканчик, делаю магический жест, и здесь появляется еще одна бутылка. Я же говорил, мы фокусники всегда используем заводную бутылочку, на случай, если одна пропадет. Я повторю этот фокус. Стаканчик превращается в бутылочку, бутылочка превращается в стаканчик, делаю магический жест, и здесь появляется еще одна бутылка. Я повторю этот фокус. Стаканчик превращается в бутылку, бутылка превращается в стаканчик, делаю магический жест, и здесь появляется еще одна бутылочка. Я повторю этот фокус. Стаканчик превращается в бутылку, бутылка превращается в стаканчик, делаю магический жест, и здесь появляется еще одна бутылка. Повторяю еще раз. Стаканчик превращается в бутылку, бутылка превращается в стаканчик, делаю магический жест, и здесь появляется еще одна бутылка. Это все для вас. Хорошо, стаканчик превращается в бутылку, бутылка превращается в стаканчик, делаю магический жест, и здесь появляется еще одна бутылка. Наверное, наступило время рассказать вам самый главный секрет этого фокуса. Я до сих пор вас обманывал, и у меня не было одного стаканчика. У меня здесь было два стаканчика и больше бутылочек. Потому что никогда не разобраться, когда у тебя только бутылочек и только два стаканчика. Спасибо. Обычно, когда выступаем на свадьбах, люди очень жадно прыгают на эти бутылочки, потому что бесплатно всегда интересно. Но мне повезло, у меня есть очень быстрый ассистент, и он успевает все собирать, пока я подготовлю следующий фокус. Окей, ну а следующий фокус не нуждается в комментариях. Так что мне не остается лишь как пожелать вам приятного просмотра. Следующую песню, пожалуйста, погромче. Сейчас это мама сотрудничает снова.